На дружбу и удачные знакомства, связи, на уток. Ритуал в городском парке у воды, где много диких уток, не боящихся людей. Возьмите хлеб и подманивайте их к себе, пока они не подплывут. Чем ближе и спокойнее утки, тем сильнее эффект. Утки, а не голуби, нужны водоплавающие птицы. Но вначале бросить в воду букет любых полевых цветов. Не имеет значения, купили или сорвали. Чем свежее, тем лучше. И, бросив букет в реку или озеро, говорим: «В дар морским богам». А когда утки подошли или подплыли, то прошептать: «Утки подплыли, так и друзья близко подойдут, связи новые появятся. Утки доверяют, люди тоже доверять станут. Помогать и ценить начнут. Никаких изъянов и проблем увидеть не сумеют. Одни достоинства во мне увидят вдруг. Как в мире уток не счесть, так и друзей, знакомых моих, поклонников не счесть станет. Да будет так. Силой богов вот свое слово замыкаю. Их об этом прошу и заклинаю». Через месяц-два появятся новые знакомые, связи, появятся и друзья-поклонники. Откуп не нужен. До деловых, дружеских контактов, рекламы, на обретение поклонников.